чё, блядь? Ты чё, дебил, блядь? Пиздец. Question here from an anonymous listener, and she says, they say that your 7th year of marriage is the hardest. Why? Is that true? Алло. Все. Ты чё, блядь? Особые зажимы. Кондуктор проверяет билет и помещает его обратно. Так не только можно не тревожить пассажира, но и, пройдя по вагону, узнать, кому уже пора на выход. В некоторых европейских метро и электричках, например... Организация, осуществляющая управление многоквартирным домом. Кроме того, Анохин выступает за введение обязательной процедуры дактилоскопии для мигрантов при прохождении границы. Jesus. Olha, Прыгнул, блядь. Ты чё, блядь? Твою мать, блядь.
Белоруссия посетит рабочая поездка Могилевскую область. Вице-премьер Беларуси Семашко заявил, что белорусским предприятиям надо пробиваться на украинский рынок. В Роскосмосе назвали дату... Alright, now he's paying attention. Oh, he's over. Really? Yeah. Oh, Lord. Jesus Christ. I gotta go. Bye. All right, baby, love you. Bye. 745-97402. And more is standing by to take your call this morning. It's Quick NBC. Will be up. Боже мой. Oh, shit.